Да, действительно, сегодня у нас произошел инцидент ночью, вот около двух часов, наверное, утра, произошел захват, вернее, даже не захват, а нападение вот на ряд домов, которые расположены в Луганске на улице Ушакова. Отмечу, что именно на этой улице расположены дома, скажем так, достаточно богатые, достаточно серьезные. Вот. И, значит, по сообщениям местного жителя, который не так давно... Вернулся в Луганск. Сегодня произошло нападение. То есть группа, состоящая из восьми человек, в которые входили, вот, судя по говору, по акценту, это были россияны и э, россияне, а также кавказцы, значит, избили самого хозяина, ограбили, то есть забрали все, что было маломальски ценное в доме. И то же самое, как потом выяснилось, произошло в общем -то, с рядом домов. И э, вот такая ситуация. Об этом сегодня нам сообщила жена самого вот, мужчины, который находится в городе. И вот действительно, действительно это так. И, кстати, хочу отметить то, что власти, которые в данный момент находятся в Луганске, то есть ЛНР, они категорически не могут контролировать ситуацию вот с данными случаями. То есть Дом, который находился вот на Ушакова, он ранее, недели две назад, туда заселилась группа военных. Вот, собственно, поэтому мужчина из Киева поехал в Луганск разобраться, в чем же дело. В общем-то, с помощью ЛНР ему удалось выселить незваных гостей из дома, но вот буквально через три дня произошло то, о чем я только что уже сказала. Да? То есть три дня спокойствия, и буквально сегодня ночью он был ограблен.